Она говорила, я бегунья, я спортсменка, мне физика, а потом как торкнула. Вот сидел, и ты видишь, что вот это минус 196 летит в тебя. Да, я профессиональный фотограф, вот я этому посвятил очень большую часть своей жизни. Мы измеряли скорость света с помощью сосиски микроволновой печи. Ну, начнем, наверное, с самого банального. Почему именно эта стезя, почему именно физика и почему именно преподавание? Ну, наверное, так исторически сложилось. Вот. На самом деле, в далеком 2000 году, когда я окончил 9 класс, передо мной стал выбор, куда идти в дальнейшем учиться. Я очень хотел в кулинарное училище поступать, но меня просто не пустила мама. Она сказала, говорит, так, Слава, и тогда еще не Вячеслав Александрович, никакого кулинарного училища. Говорит, только гимназия, только физмат-класс. Ну, так и получилось, что я попал в 56-ю гимназию, сдал экзамены физмат-класс, ну и понеслась. Вот. А уже потом, спустя 2 года углубленного изучения физики, я понял, что это то, чего я, как говорится, наверное, хотел. Вот. А преподавание, ну, тут вопрос, наверное, такой очень интересный. Ведь мы прекрасно знаем, что каждый человек умеет и лечить, и учить. Да? Ну, как бы, если, как врач я не очень, ну, поэтому приходится, как говорится, учить. Вот. Да и просто нравится. Получается, вы благодарны сейчас своей маме? Ну, не знаю, может быть, я бы был известным бренд-шефом. Но скорее, наверное, да, чем нет. Учитель – это призвание. Не хотелось ли уйти в другую сферу куда-то? Связанную с физикой, возможно, но не с преподаванием. Учитель, скорее, это состояние души. Призвание – это, ну, как-то такое общее какое-то, наверное, слово. Скорее, это то состояние, в котором я говорю про настоящих учителей. Не тех, кто случайно попал в образование, там, потому что было больше некуда идти, да, а именно вот по-настоящему тот учитель, про которого говорят и вспоминают. Да. В другую сферу не хотелось идти, потому что все-таки я на своем месте. Вот. Что вас больше всего бесит в нас, ваших любимых учениках? Ну, я бы не сказал, что прям бесит или раздражает. Вот. Как-то я не задумывался об этом. Наверное, я бы сказал, что ничего. То есть я принимаю ребенка таким, какой он есть, да. Он не подготовился, да, он чего-то не знает. Но это, по-моему, наверное, обычное состояние для каждого человека. И раздражаться по какому-то там пустяку, это... Здоровье, оно дороже. Хотели бы вы изменить нашу систему образования, если у вас была такая возможность? И как? Очень глобальный вопрос. Понятное дело, что всегда хочется менять что-то, да? Но ты со своей позиции учителя вот поменял бы, может быть, вот что-то вот так, да? Например, сделал уроки не по 45 минут, а по 44. Но ты не знаешь, к чему это приведет в дальнейшем, потому что ты не видишь все картины. Понятное дело, что любая система образования, она несовершенна. Понятное дело, что мы смотрим в сторону Европы и говорим, что в Латвии, Эстонии, Финляндии там прям все супер. Но мы же не знаем того менталитета, с которым приходит ребенок в школу, да, менталитета родителей. То есть есть набор каких-то вещей, которые готовят каждого человека, ну я говорю именно ребенка, к дальнейшему обучению в школе в том числе. Да, там сначала садик, школа. То есть, понятное дело, что что-то менять надо. Но вот конкретно что, тут очень много, за что, конечно, хотелось бы поговорить. Но это уже, наверное, вопрос интервью на несколько часов в дальнейшем. Вот. Но это мое личное мнение. Какой вопрос от учеников вы слышите наиболее часто? Микро – это сколько? Вопрос с десятичным приставком. Какое наиболее значимое для вас достижение в сфере науки и образования? Ваше или ваших учеников? Вот то, чем вы прямо гордитесь. Ну, по поводу, конечно, своих учеников я могу говорить очень много, потому что учеников у меня действительно уже за 16 лет педагогической карьеры собралось приличное количество. И каждый из них чего-то достиг в жизни, но, наверное, вот
Если прям так вот сходу, то я могу сказать, что два моих ученика учатся в Сасовском летном училище, где они поступали туда, прошли по конкурсу физико-профильный, вот, и там конкурс порядка 100 человек на место. Ну, и они сейчас один вот третий курс, второй курс, они пилоты гражданской авиации. Наверное, это вот такие вот самые, наверное, выдающиеся, потому что это титанический труд, который дети с 7 класса шли каждый год. Это было просто, это вот про них. Никак не могу не вспомнить про свою ученицу со старой школы еще, Анечку, которая до 10 класса занималась легкой атлетикой. И она говорила: я бегунья, я спортсменка, мне физика, а потом как торкнула, и за 2 года раз, и сейчас студентка БГУ физфака. Поэтому почему бы и да. Вот. Ну а как свою, конечно, такой, наверное, чуть не сказать, что какой-то венец таких достижений. Могу похвастаться: диплом 1 степени среди учителей физики и информатики в городе Минске на учителе года. Вот, это первое. Ну и понятное дело, что есть еще такой маленький момент, про который многие не знают, да. Это то, что мои уроки, видеоуроки лежат на образовательном портале республиканском A4By. Вот, что доверили мне, скажем так, их записать, написать, ну и по ним учатся все, кто этого хочет. Что вам поднимает настроение? Пироженки. Пироженки, тортики очень поднимают настроение. Вот. Конечно, настроение поднимает и успехи моих учеников. Это очень, наверное, такой позитивный момент. Вот. Поэтому как-то так. Как вы отдыхаете после рабочего дня? Ну, мой рабочий день может закончиться и в 12 ночи, когда в Viber или в Telegram приходит сообщение: не могу решить эту задачу, help. Поэтому вопрос такой отдыха очень... Ну, на самом деле я люблю слушать хорошую музыку. Вот, в частности, это классика, в основном это классика, да. Вот, я люблю готовить, я просто люблю готовить. Когда я готовлю, я отдыхаю. Вот, я очень люблю общение с интересными людьми, и слава богу, у меня такие есть вот в моем окружении, поэтому вот. А есть ли у вас какие-то хобби, наверное, кроме готовки? Да, я очень люблю лежать на диване. Вот, это мое прям профессиональное хобби. Вот, но жаль, заниматься им очень-очень редко получается. Вот. Ну, я еще немножко, не немножко, да, я профессиональный фотограф. Вот, я этому посвятил очень большую часть своей жизни. Сейчас, конечно, в меньшей степени. Лет 5 назад это был прям ни дня без снимков. Вот, поэтому это, наверное, вот... Ну и, понятное дело, кулинария. Интересно. Наверное, у каждого из нас есть такой человек, который как-то значительно повлиял на нашу судьбу. И если у вас этот человек, наверное, как я поняла, это мама, которая все-таки настояла на том, чтобы вы связали свою жизнь с физикой. Но, может быть, есть еще кто-то. Да, спасибо за вопрос. Конечно, это мои преподаватели, с которыми мне, слава богу, посчастливилось познакомиться еще в гимназии, потом в университете. Я не могу не вспомнить Полочанскую Татьяну Ивановну, это мой преподаватель физики, который, наверное, все-таки за 2 года, за 10-11 класс влюбила меня в предмет настолько, что я понял, что это вот, собственно говоря, наверное, то, чем я хочу заниматься. Смирнов Евгений Алексеевич, преподаватель истории, как ни казалось бы, физмат-класс, суббота, 5-й урок. Мы тогда еще учились по субботам, сидим, и у нас просто уже как жизненный тонус упал, но благодаря ему у нас было всегда позитивное настроение, мы всегда хотели идти на историю. Мы ее учили так, как будто мы какие-нибудь будущие, не знаю, учителя истории как минимум. Вот это, наверное, 3 таких значимых человека вот в моей жизни, которые, наверное, определили мою вот теперешнюю судьбу. Дальше будут вопросы про годы, которые считаются наиболее счастливыми, беззаботными и веселыми. То есть годы, когда не было детей, да? Понятно. Университетские, да. Ну да. Да. У вас какая-то смешная, забавная история, или, может быть, их несколько из школы или университета?
Вот если, наверное, вспоминать университетские годы за 5 лет, было много чего, потому что физфак – это место, где учиться не то чтобы сложно, но безумно весело и интересно, потому что наши преподаватели всячески этому способствовали. Но, наверное, одна из таких историй, про которые я не могу не рассказать, связана с жидким азотом. Мы же понимаем, что жидкий азот – это очень холодно, это очень весело. Вот. Ряд опытов, экспериментов нам показывает преподаватель. Мы сидим в поточной аудитории. Расстояние между первой партой и преподавательской кафедрой, ну, 2 метра, наверное, очень близко. Да? И после того, как вот он показывает, как все там жутко замерзает, прямо очень холодно, минус 196, боже, он берет кружку, наливает туда жидкий азот и выплескивает это в аудиторию. Чтобы вы понимали, аудитории в университете и парты такие достаточно узкие. И когда ты вот сидел, и ты видишь, что вот это минус 196 летит в тебя, вместе с партами студенты встали вот так вот и ломанулись назад. Это было просто потешно, слава богу, обошлось без травм, но вот, наверное, да, это было такое яркое воспоминание, благо я сидел на второй, и через меня ломилась вот эта вот масса визжащих от удовольствия, не знаю, преподавателей физики, потому что, ну, было страшно. Это уже потом мы им мыли руки, там добавляли в коктейли, вот, и всякое разное. Но на тот момент, наверное, мы были студентами, наверное, или первый, или второй курс нам показывали, что физика – это весело. Вот, как-то так. У вас в лицее такого не случалось в вашей практике? Ну, слава богу, потому что это, конечно... Не, ну почему случалось? Мы тут на каникулах измеряли скорость света. Ну, как обычно измеряют скорость света? Да, берут там расстояние, время, красота. А мы измеряли скорость света с помощью сосиски микроволновой печи. Вот. Нельзя сказать, что ни одна сосиска при этом не пострадала, но, вы знаете, у нас все получилось с определенной долей погрешности. Вот. Это было весело, это было забавно, и это было по-настоящему физика, когда ты вот смог потрогать скорость света и сосиска. Вот. Весело. Какой самый любимый и нелюбимый предмет в школе? Наверное, самый любимый предмет был... Ну, давайте устроим опрос. Говорит, какой у учителя физики был самый любимый предмет в школе? Да, да, говорит, я думаю, что... вот вы говорите труд. На самом деле, в моей жизни случилось, что я 2 года преподавал трудовое обучение у мальчиков. Я еще и преподаватель технического труда, так если... Наверное, да, то есть, да, говорит, еще и в точку попало. Нет, ну, понятное дело, что в начальной школе это было, конец, музыка и пение, при том, что я не люблю ни петь, ни, говорится, и медведь на ухо наступил. Вот. В средней школе, скорее всего, это была физика, потому что мне повезло в 7 классе, когда начался этот курс, с преподавателем Цибульский, его фамилия, не помню имя, отчество, за давностью лет уже забыл. Вот. Но это было что-то, что для меня было... О боже, как это возможно, да, говорит, когда бутылку там фанты или спрайта ты потряс, взрывалась там и так далее, реактивные струю делали, это было потрясающе на самом деле, вот. А нелюбимый, ну, наверное, была биология, меня почему-то вот не заходила биология, не знаете, антропогенезы, это, наверное, немножко не мое, вот, эти цепи кислот, нуклеиновых, ДНК, ой, просто как-то, это, наверное, старшая школа меня просто... Но она сыграла, биология, конечно, свою роль, не сказать, чтобы не сыграла, потому что на биологии я научился списывать. Вот. Это очень важное умение в нашей жизни. Поэтому, по крайней мере, в будущем, как студент, ты приходишь в универ, говорит, ты не умеешь списывать, о боже. Как ты будешь... ты собираешься учить? Ну, поздравляю, да. Вот. Как-то так. Вы сейчас довольно увлеченно рассказывали о своих учителях, об учителе физики, об учителе истории. И согласны ли вы с утверждением, что любовь к предмету прививает именно учитель? И, в принципе, если ты до этого... У тебя был хороший учитель, потом становится плохой. Ты, в принципе, у тебя эта любовь может остаться. Но наоборот... Не бывает. Конечно, действительно. Когда-то еще будучи студентом на 5 курсе, мне преподаватель Луцевич Сан Саныч, заведующий кафедрой методики преподавания физики, сказал, говорит, Слав, говорит, влюби в себя и влюбит в предмет.
То есть, в первую очередь, это значит, что ты должен быть хорошим человеком. А уже через уважение, через любовь к тебе придешь в предмет. И я хочу сказать, что это действительно работает. Вот. И это, когда все происходит искренне и все по-настоящему, тогда, да, через преподавателя в предметы, без этого никак. Потому что для нас, когда мы взрослеем, для нас должны быть какие-то авторитеты. А кто для нас авторитетом является? Ну, родители, ни за что родитель не авторитет. Либо одноклассник, либо преподаватель. Поэтому, конечно, когда ты встречаешь преподавателя с большой буквы, он на тебя оказывает огромное влияние в плане становления. Я могу сказать, что, ну, не знаю, похвастаться или этим не похвастаться, уже 5 моих учеников, учителя физики действующие. Не знаю, чью судьбу я как-то так на них повлиял, что они решили стать преподавателями. И действительно успешные, хоть бы и молодые, но 5 человек, это здорово. Блиц. Лебедев красавчик. Ну, конечно, потому что Петр Николаевич Лебедев в 1899 году первым померил давление света. Конечно, красавчик, просто вообще даже слов-то нет. Гребень или дрофейчик? Дрофейчик. Любимый раздел физики? МКТ. 3 причины учить физику каждому. Физика учит думать, физика учит анализировать, и физика учит искать выход из самых сложных ситуаций. Принято. Сладкое или соленое? Полусладкое, в смысле сладкое, да. Сладкое, да-да-да. KFC или Макдональдс? KFC, лавки.